Благодатная Вилюйская земля. Сколько богатств хранишь ты в своих глубоких недрах. Сколько людей за многие сотни лет ты вырастила на своих просторах, поила животворящей водой великой матушки Вилюя. Вот почему тебя так беззаветно любят твои сыновья и дочери. Люди, являющиеся истинным и главным богатством Вилюйской земли. Ибо в них горит искра разума, доброты и творческого начала. Ибо они умеют передавать свои знания и навыки из поколения в поколение. Не счесть числа тех твоих сыновей и дочерей, которыми гордится весь якутский народ. И в этом ряду особняком звучит имя Михаила Андреевича Алексеева, заслуженного учителя школы Якутской АССР, заслуженного учителя школы РСФСР, народного учителя СССР, кавалера орденов Ленина, Трудового Красного Знамени, Отечественной войны и лауреата Государственной премии Республики Саха-Якутия имени Алексея Кулаковского. Твоего знаменитого, уникального сына, который распахнул двери в удивительный мир знаний тысячам своих учеников, чье имя потом было высечено золотыми буквами в истории педагогической науки, который стремился к духовному развитию и совершенству своего народа путем раскрытия истинного потенциала каждого ребенка, таланта, исконно заложенного в культурном коде всего народа Саха. Так они детей любят, так дорожат этими ребенками, этими детьми, якуты. Отдадут они свою жизнь из-за ребенка. Это из давних времен. В нищете жили, понимаете, так последние давали дети. Допета Олонхо. Умолк Олонхасут, и жизнь вокруг опять обычная, простая. И нет богатырей, и кони их не ржут, и стрелы не свистят, моря перелетая. И снова жизнь, как жизнь, где людям нелегко, где богатырство им необходимо тоже, и беды посложней у них, чем в Олонхо, и время посложней, и с древним также схоже. И стрелы ранят их, иных обид и бед, и гром иных тревог их на рассвете будет. Сколько каждый день невидимых побед вам нужно одержать, сегодняшние люди, ума с безумием бой, со смертью вечный бой. И нет покоя вам с рассвета до рассвета, любви с коварством бой, с бедой и с клеветой. И разве не герой, кто выдержит все это? Обычен внешний вид, и грудь не под щитом, но держится земля с ее великим стажем на будничном, простом, на ежедневном том, на яростном живом, на богатырстве вашем. Умолкла Олонхо, допета до конца. Молчит Олонхасут, сложив устало руки. Распахнуто окно, и рвутся к нам в сердца сегодняшних тревог сегодняшние звуки. По окончании Якутского пединститута Михаила Алексеева хотели распределить в Арктический район, но не смогли по состоянию здоровья. Вот так, спустя почти четверть века, он оказался в родном Вилюйском краю. С 1955 по 1958 годы Михаил Андреевич проработал в Далырской школе Верхневилюйского района. В те годы во всех школах района, включая и Далырскую, господствовала рутинная педагогическая традиция, основанная на проведении положенного количества скучных и однообразных уроков. Учителя тогда еще не задумывались о послеобеденных внеклассных индивидуальных занятиях с учащимися, не говоря уже о приобщении их к науке. Өйдө ханалах хакай интеллигенциятин жонот тырнах боллактарына легенде курдук, өян курдук, кинилерге курук диктиргәһене. Онна хөгүни мактайыны вескетер ки калемар бу торто туру барандайдуга. Ол кихитимин учуталым Михаил Алексеевтен.
Уже в начальный период своей деятельности Михаил Алексеев верно понял необходимость политехнизации средней школы. Он установил тесные контакты с научными учреждениями, передовыми школами Якутска, а также сельскохозяйственными предприятиями района. В школе возник замечательно оборудованный, единственный в районе кабинет физики. В нем был открыт кружок физики, которым руководил сам Михаил Андреевич. Параллельно функционировали кружки мотористов, шоферов, трактористов, киномехаников, фотографов, молодых конструкторов и радиолюбителей. Их работой в основном руководили сами учащиеся, прослушавшие спецкурсы своего любимого учителя. Рабочий день педагога обычно начинался в 7 часов утра в интернате, где он был на добровольных началах воспитателем. Здесь он установил четкий порядок. Дети в интернате впервые стали нормально питаться и прилично одеваться. Hayır bu tuğu otta. Olattır. Doktor bu tere. Koskutun arasında komuna cekatın. Tuğ barata ırahı çençeyse biliyor oğlu. Kaya urokudan aktif tuğ. Hasan kontrolle dağıttı. Именно в 1955-58 годах в Верхневилюйском районе республики, благодаря творческой инициативе Михаила Алексеева, было положено начало многоплановой работе по профессиональной ориентации учащихся. В Далыре Алексеев подобрал старый мотор и впервые запустил электричество в школе. Не только дети были в восторге. Со всех окрестных деревень даже взрослые приходили смотреть на лампочки Ильича. На Михаила Андреевича они смотрели как на волшебника. Тем временем в село приехала девушка-киномеханик Варя Самсонова, в будущем ставшая его супругой. В клубе стали крутить фильмы. Алексеев уговорил ее разрешить школьникам из кружка киномехаников доступ к кинопроектам. Авторитет учителя в школе и среди населения подскочил еще выше. Каждое его слово стало восприниматься как закон. В 1958 году Михаил Андреевич 2 года проработал в школе села Бердигистях Горного района. И здесь он добился впечатляющих результатов. В кратчайшие сроки были отремонтированы гараж школы, грузовик и мотоциклы. Уже в следующем году Алексеев выбил в Министерстве просвещения республики новенький грузовик ГАЗ-51. В школе открылись мастерские со столярным, слесарным и автомеханическим делом. В технических кружках занималось 155 ребят. В 1960 году, когда по всей стране начались реформы физико-математического образования, стали уделять внимание углубленному изучению основ физики и математики. Михаила Андреевича переводят в Верхневилюйскую среднюю школу имени Исидора Барахова. Когда он вернулся в самый центр Вилюйского края, его вела твердая уверенность в том, что именно здесь, в еще не разрушенной самобытной национальной среде, возможно осуществление его дерзких замыслов и чаяний. Его новаторские педагогические идеи поддержал директор школы, заслуженный учитель школ РСФСР и Якутии Дмитрий Спиридонов, а также завуч, будущий заслуженный учитель России и народный учитель Якутии, доктор педагогических наук Василий Долгунов. В 1960 году в газете «Правда» появилась статья «Молодым дорогу в науку» академика Лаврентьева, основателя Сибирского отделения Академии наук СССР с центром в Новосибирском академгородке. В ней патриарх советской науки указал на необходимость привлечения учащихся к науке, технике и изобретению машин в средней школе. Иннегтега никана лаватара муньям оскола углубленне физика математика уертеха. Дано он бастаби ин исполн властевит. Михаил Андреевич Александр Иванович онемен. Истано
Спец класс ариан көрбөпүт диер. Оголар муннамыт билүү узата манталлаттан нәбет. Оны бола Александр олохта хета отан жеут опын мөлтәбәтте. Оны хайдахана бути. Оны гонертер жебут опытын Московской условия күйтәк бенне биенлта олар берәп иедәбит диер. Инне генә те борга күрә хәтта антона пессебекка гонер тутул этте. Углубленный мы система тәнүәртәргә бик кылар якынада. Началдан уракын да кені көстәне яден. Хорактар үчөй детле хорактар о айдап болып тете бәбит нәһиле кырасты болар битен. Хаты бешене дәрме бия куллалар дигән. Оны хәтта корпуска шүрә җәнләр җитә. Бе кыра постарга. Эти призывы крепко запали в душу Михаила Андреевича, так как они точно совпадали с его собственными стремлениями. И он начал доказывать своим коллегам ограниченность одной только политехнизации в школе, необходимость глубокого изучения учащимися основ науки, выявления каждого одаренного ученика и индивидуальной работы с ним. Работая в Верхневилюйской школе, Михаил Андреевич терпеливо приучал детей к напряженному умственному труду, самоанализу и самостоятельной работе. Юные математики и физики, особенно перед олимпиадами, буквально занимались денно и нощно. Например, в такие периоды дети часто ставили доски в коридоре, в школьном дворе, в интернате, продолжая и там решать наиболее сложные задачи. Тут класста жуйген кимдаган еген туактабат кеннигите кемнилават онун ханнык аллакын хыжан болон кудук ото класска болнана эйнә тәмә тахымнак жөнреңдер баллар хангында олар кетте сыссакаларга әме хайдара бил бен жөннөтөн хасы вакыны багара болдан вот онны коталхан Адырам боллана керенген жол мехаманды хадаш хуат па хадаш бар оны жакөрөңөр диен мен хуаттабытым кайдакана гаттен беддакана жондөреме бар хабат үһен онно тута туктан көрөн кирен бараллар хуаттан кирен бараллар бәбелерге тухта күрәктә кем бастан битне оңорор биттен оннук хүддәгән хүддәк тухта хаби оннук атмосфера бар иде. Оннук яран биннәр хибилеген оттан оһагана отчата хук булу кинләргә багар оттаган ман билген бары үле хамнас булганнар бары тен бәләрен булганнар вот каддәреннәр оны ол осколага албыт биле набыктарын иҗайдар боллактар аны туктара калан алды кенлерге эңнегенен һәм бир бәләре туктарына иҗар боллактар хайыннар билең ки өлөдү үйренер бул. Ну вот оны билген эме манна калара хатыбыт анараңы чуталар бия халар биттен кундук. Первого своего крупного успеха юные физматовцы Верхневилюйской школы добились в 1962 году на Республиканской физико-математической олимпиаде. Тогда все 6 учащихся этой школы, оставив позади себя участников из Якутска, Мирного и Алдана, завоевали первые места. Особенно прославился девятиклассник Вася Еттянов, который в 1963 году был зачислен в первую в Советском Союзе физико-математическую школу-интернат Новосибирского академгородка. Таким образом, Вася Еттянов стал первой ласточкой верхневилюйцев в сибирскую науку. В дальнейшем Михаил Андреевич не раз отмечал, что искренне был благодарен своим первым ученикам, которые своими достижениями протарили дорогу, открыли путь в дальнейшее становление Верхневилюйской физико-математической школы. Олимпиада белемненерин диен, онны докторун диен. Түйүнү күнү буга жарык боллады. Математика жарыга. Түйүнү кычасаны таккачы. Ду кабинеттен ал хадачы ба ават бар. Олимпиада бар як бедеви.
Постоянно он говорителдер это Александр Иванович, он ким? Михаил Андреевич, он тахна маннык. Буквально тюник кахана дия баргара тахна маннык. Халланың мөддік кәддіған ердейдер бол. Кірі бұғалар болған. Инне гынан жауал хыджар бұтты қары бейі месте бағылан, атыры бағына атырынан, ұна Михаил Андреевич бейхеге класс кіді. Қолы бұры әйге, бұл ан бастан бәлі қолу бейкен еқан, түрен бер дақ. Оны мен ал кәлімлелі хыджарым, мен нәчен күрітін күрәтчіуна. Бейге жауал бастақалар бейге дер. Бұл первый физма класс жауал. Кендер уже барта белемге каллақтыры, бейге онна бәлі түрбі жамбықты. Ona hame edirim de nese to Olimpiyada dinlerge var avut onda böyle koratlar indir hüdda sinne balıktır jalkabne çoğuları indir balları. Onu ha to yogu prepodavatelere ginlere. Çok kale la bilya çok tatın de o imen de bilya kale. Ne bastı? Ne bastı? O da to min verenlerim to karata bastı. Mi Allah manno oskola. Menu çotallarım Hatta orada biliri bir bitirir. Onun için o kemderge olihin bu bihikem bitiker dağını, bihikem bitiker dağılan bu fizmat klaslarga dağını. Daha çoğu çutalları lelenler, polnaşçı, çok bar beylerin, bilenlerin barların oğulları var birenler. Oğulları, kolları banda hicaren bitbek olan, yani kaydak, bir dakın kaydak var. Onda fiyan barın bütün hep eski hüvüsü olarak kalende barı. Angi hallar, olarak kırta tağında. Hep birinci hıca. Onun için bilgin dağın olihin etebil ki o skolağa o ulahan bilgin ulla dağını kini bilgin attan bir konkuriyatna sposobna egen bola. Kadna barı konkuriyatna sposobna. Üçüge osnovanı ulla. Onu bilgin dağını teydir uçutalları bir horduk. Kolabara çok nadatı duyduga. Kanı spesiyalistler dağda bulukları, dikten kaçılağı uçuyu. Üleler goğulları belemgiyi kurduğu gibi. Ondukça üleler, ondukça barıtın Allah tutahıcın, prema ondukça yuhtağ buluqtağ gitti bile. Tüyoğulları hübelliği ramaldı. В 1963 году в районной олимпиаде участвовало 40 детей, в 64-м – 70, в 65-м – 105, а в 66-м уже 200. Первые и призовые места республиканских олимпиад стали монополией бараховцев. Об успехах Верхневилюйской школы номер 1 заговорили как о чуде. Физика ден олар, аныга үйе науката болар. Физиканы билер, себилүү ки, бу тулалыр олого таптыр, ытыгылыр ки болар. Физика бу тулалыр эгге кистеммет кистелеге болар. Делага физика чувств. Эбетер физики, лирики дерпидду. Пытливый, ищущий ум Михаила Алексеева стремился найти оптимальный путь приобщения якутских детей к научно-техническому прогрессу. С этой целью он много ездил по стране, посещал вузы и научные учреждения. В Москве установил близкие отношения с ректором Московского государственного университета академиком Петровским. Особенно частым гостем он был в Новосибирском академгородке, где тоже обзавелся друзьями-учеными. В 1963 году в Верхневилюйской школе состоялся 3-й тур заочной олимпиады Сибирского отделения Академии наук СССР. В ней приняли участие более 50 учащихся, но все 9 призовых мест завоевали верхневилюйцы. За это невероятное достижение Михаил Андреевич был награжден почетной грамотой Сибирского отделения Академии наук СССР. Настоящим открытием той олимпиады стал Виктор Наумов, оригинальное мышление которого вызвало интерес новосибирских ученых. С каждым годом олимпиады стали выявлять все больше и больше талантов. По их результатам ежегодно несколько учащихся зачислялось в физмат-школу-интернат Новосибирского университета. Так, за 1 год после окончания 7 класса туда поступили Ваня Шамаев, Миша Акаемов и Иосиф Чагылысов. Началось массовое поступление верхневилюйцев в лучшие вузы страны.
Так удивительное упорство Михаила Андреевича прорубило окно в сибирскую науку. Постепенно пришло понимание уникальности методики Верхневилюйской школы в масштабах не только республики, но и страны. Якутский феномен усилил интерес выдающихся ученых СССР к интеллектуальному потенциалу якутского народа. В 1964 году Михаилу Алексееву было присвоено звание «Заслуженный учитель школы Якутской АССР». Результатом напряженных духовных и физических усилий Михаила Андреевича и его сподвижников стало открытие в 1966 году первого специализированного экспериментального физико-математического 9 класса в Верхневилюйской школе. Эта дата считается началом физико-математического образования в Якутии. Такие классы тогда были редкостью не только в Якутии, но и в СССР. Еще не было учебных пособий для них. Педагогов-энтузиастов из Верхневилюйска выручили ранее установленные творческие связи с центральными научными учреждениями и вузами. За 1967-74 годы Верхневилюйскую школу имени Барахова окончил 201 учащийся. 184 из них получили высшее образование. Такого успеха не добивались даже столичные школы. Кенагас технический кадр болар, ученайдары белемнир, тон арас хайсқа иделяқтыр бар болалар, келін білден тұрарсып, ол оннық же үйрақ көхеті өскүр. Онтон тоғын ұсылдар келелер, бұл хитекемге же аны тұран ол бігіге тоқ дені өрен әшілері төмсәммет, bu joğurden общество teriyebet, anı turan bollağına uluslar ayı gimnaziyalar, liseyler bar buluqtaqtarden ideyini propagandalanmıt sığıya toq bar uluslarga, ulhan uluslarga toqtar etenlik anal elitarnay diyaqqaşat oskolalar ösküller. Eti barata Mikhail Andreevich oğul bu ideyete bolar. Именно верхневилюйский феномен, породивший удивительных детей без конкурентов, стал тогда катализатором открытия и в других школах Якутии физико-математических классов. Бастакы велосипед, бастакы мотоцикл, машина, тракторга, арабия жыылага үйрәтер. Улар кини ол хагаттан бу хакалар этегел биле ынак кутургунара батыга жибакка бу техника билинги техникага багылыр болуктактарден үйрәтер бит. Кини механик үйрәгәр. Аны бәйдә кантан үйрәнмитен киенет тахы билбәкпин. Ара бәйдәре көрән үйрәтен аган үйрәтәләр болуктак. Мен бәм ағабынан көддәк бұны мен оннық қылып, рәкен ене ол кенді өрәппәдән үддіне мен оннық механик иделен біті, ұтутал болан баран. Онын те әддеттен бұл хақалар техническе үйрәқтәк болуқтақтар ден бағағынатын толыран, үйәбілуге далырға кәлән үлелән баран, он бастықы құруғықтарына har. Онтон бұл первая школаға үйәбілуге бұл деңнәқ физмат қылағы астарыаққа ден, Онно хонна кинете бастакы статьяларга хурулла жалды кинегетен тахаттар быппыт. Онно хулубра кине этер бу хакахире билген хайдар кыхтах тоды такка элбек костонар бай бар болу билген ол байдар костонуктара эти гәштә тотуллалар улахан энергетический объект тотуллуктара гагы тоһанаһын хагаланыга онно бу хакагота хакычата Тебистенге бу этергел келио муукытта теңге жактак, өсө таханан барыктак, кине бехет ныкыттыктактен онне терете. Те бигине мен нук колор үйрәппите, ол үйрәтелгәр. Бу эге олок үдү көрәктак, технический специальный баһалыктак китте. Механизм олок бәтен ого кине үләтә онна бибидәттән кине оңран тахар бит оглыра булды. Кине нучлар тах бу оңар бит продукцияты. Ол юнәшәләр бу кабары тон элбахаңара технический специалисттер, технический интеллигенция билген кине бу баганатын толыры җыр олар элбәхбит.
Каннык барар уотар сеттакка каннык бар кайысканы промышленный такка онны барда барбыт. Ол идеолог ол учеттанан букине хоюс нуруны утутул болданы. Утактабылла бири делехтерим. Бу физика-математический класс арылыбыта бейеха төһү күс болду. Мен санавар бу класс колооран физика-математический осколары яққа себебит. Олус үчү идея. Тоға дедаққа бу класс көверен бет оғылар үрді көрекқа тұттақсаллары әлбәті. Кем кәддейді дебілінен технический специалисттер бар болуқтақтар. Бейгет чаттар бұд оны бүйіз бүтінді толары бағылықтақтар. Онлық скола арылынағына атын районлардан кәлер оғылары тұспа интернат тұттаран онына оларды оққа сәпәті, онына үрдібіл бұғыдынан кен столовайда спортивны залалақ болағына нәді чөй болу әті. Районлардан оғыларын үртіғанына сағыры бәйбіт экзаменнан ұғылычы талағына оғылары сымайдан ұлық қанады. Білі үрдігері қакирелері кімдер hem bir экзамен тұттаран керелерді. Ол биринсибинен биһиге мие экзаменнің ылы қоғылары. Отчоғына математикаға, физикаға білі ордық жоғырда оғылар көстен кәлектері. Оннук Педагогический үлі. Итер үйеретер үлі күске баранады болған. Сөпке дағын. Анау идәчілер. Саңа күріуақтар бар бұлықтақтар. Онна хақан оғыта изейттен жоғырдақ. Хыты өйдақ. Аны биһиги педагогтар кенini сөптақ солға тұроран, салаян, сайынларан ариян беректақ бит. мандық қабанна қайыз қалақ сколалар республика бұтығар әлбей тұрықтыры де санығын. Бейге сағалаған бұтын атын осколалар әме ылынықтара. Жа, мандық оскола. Школа будущего. Школа радости. Ден болуқтақ. В начале 1974 года будущий первый президент Якутии, а в то время первый секретарь Верхневилюйского райкома КПСС Михаил Ефимович Николаев предложил Алексееву вместе со своими физматовцами перевестись в школу номер 2 Верхневилюйска. Речь шла о 8-летке на окраине, на базе которой решили открыть среднюю школу. Предложение пришлось по душе не только Михаилу Андреевичу, но и его соратникам-коллегам. В свою очередь Михаил Ефимович заручился поддержкой обкома КПСС и Совмина Якутской АССР. Вскоре вышло постановление Совета министров Якутии об открытии Верхневилюйской средней школы номер 2. Директором школы был назначен Василий Сафронович Долгунов, который проработал на этой должности вплоть до 1990 года. В результате Верхневилюйская средняя школа номер 2 стала первой специализированной профильной физико-математической школой Якутии. В учебном процессе этого уникального тогда учебного заведения применялся дифференцированный подход к обучению в соответствии с возможностями учащихся. В том же 1974 году Михаил Алексеев был в Москве. Там он встретился с профессором Семеном Исааковичем Шварцбурдом. В будущем он окажет методическую помощь Верхневилюйской школе номер 2 и обеспечит ее учебными пособиями. Также Михаил Андреевич был на приеме у министра просвещения СССР, профессора Михаила Алексеевича Прокофьева. Добрый день, Михаил Андреевич. Михаил Алексеевич, здравствуйте. Добрый день. Проходите, прошу вас, садитесь. Анечка, принеси чай нашему гостю. Московское время 10. Работа физмат-классов в нашем селе показала высокие результаты. По окончании этих классов наши ученики легко поступают в разные вузы страны. Пожалуйста. Спасибо. Наслышан, да честно сказать, впечатлен, что в сельской глубинке, в далеком северном крае дети стремятся к знаниям. Такое дело надо поощрять. Сельские дети в общем развитии отстают от городских сверстников. По-видимому, причина этого не в детях и не в учителях, а в пропасти, которая лежит между деревней и городом. За 2 года вряд ли нам удастся помочь своим воспитанникам наверстать этот разрыв. Углубленное изучение физики и математики с 8 класса нам необходимо позарез. Но есть приказ министра просвещения РСФСР
запрещающая углубленное изучение с 8 класса. Мы просим разрешения на отбор школьников физмат-класса с 8 класса. Мы урегулируем этот вопрос. Продолжайте работать с восьмиклассниками, как запланировано. Нужное письмо мы вам вышлем. Если вдруг возникнут непредвиденные трудности, телеграфируйте нам. Спасибо. После этого на имя первого секретаря райкома КПСС пришло письмо от заместителя министра просвещения СССР Михаила Ивановича Кондакова о том, что в Верхневилюйской средней школе номер 2 в виде исключения разрешено углубленное изучение математики и физики школьниками 8 классов. Федор Ефремович Штыкало, другой заместитель министра, отдал распоряжение одному из НИИ АПН СССР разработать для этой школы индивидуальный план обучения и программы по этим предметам. В 1982 году выдающемуся педагогу Михаилу Алексееву было присвоено высокое и заслуженное звание «Народный учитель СССР». С Михаилом Андреевичем бок о бок ежедневно трудились его товарищи, соратники-коллеги, бывшие однокурсники, ученики, и все они сообща гранили будущее физико-математической школы. В новой физико-математической школе Михаил Андреевич Алексеев проработал всего 10 лет. Но Прометеев огонь, зажженный выдающимся педагогом, не погас в умах и сердцах его современников. Так, в 1990 году был открыт Верхневилюйский лицей-интернат, которому впоследствии было присвоено имя народного учителя Советского Союза Михаила Алексеева. Он стал прообразом современных инновационных учебных образовательных заведений и организаций республики. Биһиги сүрен концепция биттен IT билигин үрәккә киренеребит, хүддәгән билигин IT информатизация хүддәгән сайттаныры, ол онны курдук холобор биһиги бастыкы олопкут физмат үрәктәһәм болан, биһи оглор бу сайтталарыгар, оны учталар бут, үрәтәлләрегәр олуп бар демит, хыналыбыт. Бу оскола күлү супты үлелер оскола олобор бәйтин принципа Михаил Андреевич Алексеев саганаттан бар демит ити этебит. Эбеккеннеттен уркукудду определенная группа хуокканан баран кие 5 часка дери эби жарыктар багыты болалар. Аңардас бу физика предметигер күнү бу хадачы хоттаһыннан эремурдамаха нахачы бе лабораториялахпыт. Келин Михаил Андреевич кабинетін ыламыт, сәкәйдерін ыламыт, лабораторный музей күрдік оңыр бұппыт, олынна олар керендер әме, әбей жарықтаналар, лабораторияларға көрелілер. Анығы технология бұғытынан робототехника көстілер, олата оңыр бұт тоқтарын бардың компьютерінің программа оңырынлар әме, онына күрәқтәге күтталар, онықтан бәйлер әме сайдар көріңдері болар. Ити бир лаборатория бут физика, иккис лаборатория бут химия предметигер болла. Был модернизация образования ден проектка, федеральный проектка кирсеммет оскола бюхентюет миллионнах улахан оборудование ылан турар. Ол оборудование там билдестере, ол химия лабораторияда болар. Бу манна цифровой лаборатория бар, цифровой микроскоптар баллар, иннегдан оғылыр үлелелергер, билилаларгар элбах кық бар. Онуттан бу лаборатория бұптың кәннеттен оғылыр бұт химия олимпиададығар әме үшөй көрдірі болан әрелер. Экологическая олимпиадаға, оны конференцияларға, бу болар тұрар республиканская фестивальға әме учталлығын, оғылуын кыттары бірініне хыджалар. Тоны олататтан хөпкө таянан хөпкө кайысқаны ылынан бу үлебитин үлелибит темит эме бебитигер сына турурuna бут отон учуталга өренәтчиге условия бар боллаганы кене сайттан туран камсадан керен барар условията бар. Не раз отмечалось, что Михаил Андреевич обладал ценным для учителя даром. Он был глубоким и чутким психологом. Можно привести много примеров, когда он моментально понимал внутреннее состояние ученика, был готов помочь, поддержать в трудные моменты жизни. Кини методы ден тух пулады. Осколага бастакатан рабочий аура веску. То я хакини кини басколага хаджар. Хеп. Кини хахамай кухан биреме ден опуска кеме. Опуска ох. Кини лелем бар огота ох оли. Орен опуска болада Москва баран киниге гитарин нерче она менеджер гра.
Ondan onu külüp has kulağa hajar o cevana kayır çamandık. Beta kurjok gitar oğlan ben kurjok edde biter bala. Ondan beylere jarktan olur kelençe nastabi kınar kayır çanlık doktor onna teriyem verir. Beta jarktanın diyen. O beylere jarktananlar onu siteherler. Çöğüt bu. Результаты onu verenler. Самостоятельно лидерки verenler. Главное ол было. Физмат класска. Кийлеммен хетте бонусуллааққа Сидор Барахова школатын хетте бонусуллааққа бітелбекпет. Быйыл этебияһын сылбыт долар. Класс бүтін сүйбе 6 оқы болан 13 ол, 13 кыз болан бітелбекпет. Класс бүт алаячыта бейгі чуталбыт Михаил Андреевич Алексеев. 3 жыл бейгітіне өйретен салаян такаян. Тахарбыта, онтон мен, конечно, кенене олаққыраддақ біттен білебін. Мен жоным учуталылар. Семенов Александр Иванович, оскола математикаға учутала. Ием Баланова Мария Васильевна, химия учутала. Кенереккен эти народные учуталар, коллегалара, товарыстыра болалар. Михаил Андреевич Балана физикаға 6 класстан осколыны бітәдек бардылы. Өлеп бітіп, онна кене улахан ола Миша, менеме одноклассникім, 1 класстан осколыны бітәдек бітірділі бүйге өлеміп біт. Білеген әметтен кенеті ұрылы школа тәгер тәңгі өлелі хеджар, физик әме. Вот онан балан оттан мен физиканы талар бар, физик болар бар. Конечно, учуталдым орола хүддәк улахан диханыбын. Кенеға өрен яқпеттен 6 класстан мен физик болабын ден. Уже ханаммытым, онна отан бәйім орғайдық дейбін де ол ханабын, сылбын, отан бұл өйем тұқары. Оны бағылырға үлелігіріп тағымды. В 1965 году в Верхневилюйскую среднюю школу имени Исидора Барахова пришел опытный физик Василий Сафронович Долгунов. Будучи бессменным завучем до 1974 года, Долгунов вложил много сил для открытия здесь специализированных физико-математических классов, в их материально-техническое обеспечение. Курук анализ тирете, үлени, урукуттан анализтан, кайдаккын якка хавиден, кенеттан бу школа хайдетигер, бастагыттан аттан кенеха төһүй болбут жоннор директоры Дмитрий Спирденев, первая школа директора. Ол кене физмат класстар хайдыларга эме эти улахан өңөлөк. Ол директор хуа боллар эти вопрос туру хуате. Онна биргөл элебет Александр Иванович Семенов, Николай Федорович Учуталбыт, Иванов. Олар кытталтыхан, олар кытта опсай тыл хүбе булан хүбелehen үлелилер это постоянно. Онна оскола үйректәһенен хайдытын иңин вопростарга. Он ранее возглавлял педколлективы Момской и Далырской средних школ, а в 63-65 годах являлся заведующим районно Вилюйского и Верхневилюйского районов. Василий Сафронович был не просто талантливым педагогом, а подлинным новатором учебного процесса. Бағла пұрыс наға күлілік чепчегі баға кейді. Әпті бәйтін характеріні. Жоқ ола бұр физиканы берер етікені. Ona oğullar etelerde fizikanı beytinden vopputan oran köddürerdin. Trajektoriye diyen tiyemetler onda. Oktan kalır engin dedi kuşsan ve oğullar ete. Ona ki bu hütnen hüddağ alamagay. Emiye elbek oğunu, oğulak. Uşuvay bayi oğullara barata uşuvay jombollular. O töksülerini min verip bitim. Әпте, онан мен кенені күтті хүлдәқ әлбәқтіг алтыспытым. Олы хин әттім дейті. Үшігай директордарға үлеләмін мен онан жоллақпын де.
Василий Сафронович был человеком новой формации, умеющим найти общий язык со всеми. Он также опережал свое время, как и Михаил Алексеев. Именно поэтому они так близко сошлись и образовали потрясающе эффективный тандем. Долгунов брал на себя не только черновую исполнительскую работу, а еще выдвигал новаторские идеи. Они с Алексеевым взаимно обогащали друг друга. Будучи директором, Василий Долгунов сыграл решающую роль в материально-техническом укреплении Верхневилюйской школы номер 2. А когда открылась гимназия, он с первых лет добивался строительства каменного здания для нее. Он вложил много энергии в определении наиболее приемлемого архитектурного облика будущего храма науки и знаний. Как все одаренные люди, Василий Долгунов был натурой романтической. После успешного внедрения прорывного физико-математического образования счел необходимым гуманитаризацию и гуманизацию образования. Затем счел возможной форсированную подготовку научных кадров в регионах, даже в самом Верхневилюйском районе. И вполне стало закономерным, когда в 2001 году Василий Сафронович возглавил кафедру развития личности. Он стал автором книг, посвященных разбору и анализу методики современной школы. Бейді да ғынен матаға ғында ден, хайында ден. Оның тоқ бар, олығын барытын оттын оғой ететер ана біткіген. Оның орды өлелен оттын алтығын чақыл өлелен баран. Оны асыллаққа. Оттан бортыдайды олығыттан бар ерділі. Нар осколатын еті. Кабинеттен түндігінен гимназиятын көрін олырын сұрық сұттур еті. Оны әлбәқ туақтыры монограммалары әлбәқ дегіттен оны маны хұрыятын баған болдағат кенеге тағаттыран дегенген. Әлбәқ неген тағаттыр біті. Оны бетугасты күннерігер өлелер қоғыттан ол гимназиятын түннігінен көріғіттен бар біті. Почетное звание «Народный учитель Российской Федерации» присвоено Потапову Виктору Филипповичу, учителю Республиканского лицея-интерната Республика Саха, Якутия. Уважаемый Владимир Владимирович, уважаемые гости, я считаю себя счастливым человеком. В протяжении всей своей жизни я встречал только замечательных людей, которые прожили достойную жизнь. Это мой наставник, народный учитель СССР Алексеев Михаил Андреевич. Славную традицию своих учителей продолжает народный учитель России Виктор Филиппович Потапов. Атмосфера терелехта, хатты физмат кайысқа да болдым, атында кайысқа болдым. Интересен оğulları mundan öğretirler. Ne petnestah bollan yaptı. Oğullar gepettiğin, törpetlerin neleri gepettiğin. Anlatan ham ejekte diyen bar tuğ. Oçolorga vihabili neheliye barata kıhallara da fizmatlarga. Bu munnaqtar jeverten kele hejallar. Men danı kolobra fizmat köyünler dakına. Barı anı barın tirehgiller tuğuna. Aya bile olup olimpiyada hayatlar. Anı kuruk kıyanlar. Ona no yerine alırlar. Bir de mi kotadaktan o pakada bunu kotaracağız. O yöntemi akıtlar pensiyonerler barı doktorlar hep tirehgiller ete. Kanıt barı предмет гуманитарный дивимин. Олада колобра математика мен гуманитарный, физика мен гуманитарный. Олада если он кто-то переведет было киеха сыгынмак ден акылыга тахар булака. Киеха олада киеха барата канныгара ирдеби гепеттир билгендиликтак. Физикада болун, математикада болун, ondan da prezident gumanitarny den ol anga dastı vere diye dişi hedivin hepti.
Вот, оннук туруктах, дебил туруктах, это онтон билинго жахайдылах, ол хайдытыре петтир тух учутал болуктах канан. Аны оген товарищ болуктах канан кылларынан это тухтан ол Натасяга чекип батах это олин мен колоролорга тух өрөкөн оус хорудах беребин оны миеттен келен эйтин дибин хеп. Өчөнө жо Тоғыры ажақайын айталар ата білген ұлғанда кәзіп баттар кінім баран hem bir iki oğu var bolar. Hepsinde çok olur. Onun kınangın ol onu yiten tarır burlanca. Ol kini egin toğurduk. Ağa tavas kurduk oğustan. Nadir. Ondan olan anda huvatara huvattahın bol bat hepsi. Kelin kanları kelini akbıtıttan emeğe yiten sebep. Bu takaydaman gite. Tuğakten. Oluqqa sığıyan yeskü hepsi. Ondan adı min prosedere çuturlar getiyakun bağırın ehiyote kuttanım onu tavas kurduk oğustan gut kendi gitti o şey problemaları beharırdı turunlukta hakikaten etebin. Виктор Потапов – гордость всего педагогического сообщества Якутии, всех жителей нашей республики. Сотням юным якутян Виктор Филиппович открыл дорогу к научному познанию и к конкуренции. Ученик и соратник Михаила Андреевича Алексеева, Василия Сафроновича Долгунова, Виктор Филиппович по праву является продолжателем дела жизни своих наставников. С его именем связаны победы школьников республики на заключительном этапе Всероссийской олимпиады школьников, международных олимпиадах, в копилке достижений 11 призеров заключительного этапа Всероссийской олимпиады школьников, более 120 призеров международных олимпиад. 9 учеников Потапова сдали единый государственный экзамен на 100 баллов. Виктор Потапов в 2022 году стал единственным педагогом в стране, удостоенным указом президента Российской Федерации высокого звания «Народный учитель Российской Федерации». Выпускники Верхневилюйской физико-математической школы в настоящее время составляют солидный процент национальной интеллигенции Якутии. Из них более 100 человек стали докторами и кандидатами наук. Из бывших физматовцев вышли первые лица политической элиты республики, среди которых глава республики Саха-Якутия Айсен Сергеевич Николаев, а также многие государственные и политические деятели, руководители крупных предприятий, экономисты, финансисты, медики, педагоги и другие. Многие из них в какой-то мере испытали на себе влияние неповторимых и могучих личностей 3 народных учителей. Бывшие физматовцы сейчас работают в разных отраслях промышленности. И с реалий сегодняшних мегапроектов, потребовавших форсированного вливания в промышленное производство целой армии специалистов, особенно наглядно видно пророчество мудрого и великого гражданина земли якутской Михаила Андреевича Алексеева, высказанное еще в далекие 50-е и 60-е годы прошлого века. Михаил Андреевич, конечно, бияха олоскула кэлбит, үйренэ кэлбит оолор готтон таңара курдук эде. Ити улаатыннаран даганы кыччатан деппеппин чакчоннук. Редко көрсөлбүт, кини барда түбүккө хеджер быйлаата. Ол колубура урокка келен үйреттагына Әбетер хассыр декелен қар күрдәһәҗәр булар. Сайныгар тугы отукырабылы хәҗәр булар. Тугыра бартын куру киргете куру көрө көтөгө расты хәҗәределәх. Ул мин токуйдур буны тон колобора бу үрәк кырама аңардас дуһатнын рас булбак кеше тас көрүңнән рас болуктак кенте. Үренәчләргә, учуталларга даганы булу эдер учуталларга итиннек өйдө бил калларан. Бу олоқпут тухары өтекени динне көрөп битигер оттон мебегенен хартак бит. Би
Üçütüllärge beren bit ulahan jolloq jam bollaq bit. Üçütüllar bit bıraksatlar kim Mekhandrevich ideyeta. Onda jonomun yarbu. Onda ite Balaya Pronovés, Александр Иванович Аганович, Мачерский, Николай Федорович Иванов, Мусталлар. Одда хаймагущая пучка, онда эти идеи на лоху келдерелер боллады. Анна Стержневой Михандрович, оттом будем дорбот нашидик бары подготовленный деннар, он директор бит Балая Проновés. Кене энергията, кене кыга эти лоху кирге блахан өңө болбута дей канады. У меня были хорошие учителя, и они научили, как правильно работать, как правильно относиться к людям, вот, как уважать и ценить чужой труд. Вот. Ну, в общем, я думаю, что это все то, чему должна учить хорошая школа. Вот. Но, к сожалению, не все школы этому. Вернее, наверное, все школы учат, но не все могут научить. Вот. Наша могла. Еще со времен работы в Ротчевской школе Михаил Алексеев поставил себе задачу наряду с точными науками передавать своим ученикам всю мудрость и знания своего народа. Именно чтить культуру и традиции, сохранять самобытность и помнить обычаи. Все эти нематериальные ценности Михаил Андреевич черпал от своего духовного наставника, Титарова Андрея Титовича, известного в народе сказителя, запевалы Осуохая, целителя, профессионального ветеринара, философа, а также героя-победителя, защитника Родины. И Андрей Титович Титаров, этот уникальный, разносторонне талантливый человек, стал для него живым источником духовных, культурных познаний, от которого он черпал неиссякаемую особую энергию, издревле копившуюся и обогащающуюся в недрах Вилюйской земли. Андрей Титович, в свою очередь, чувствовал и знал, что в этом особенном учителе физики заложена огромная жизненная сила, громадный потенциал лидера, через которого он может передавать остальным людям исконную мудрость, светлые учения и обычаи их предков. Через точные формулы и числа раскрывать в молодых, свежих умах и душах будущего поколения особые духовные, культурные коды, заложенные в каждом из них, и которые будут передаваться из поколения в поколение, сохраняя самобытность, идентичность, а значит, будущее всего народа. Михаил Андреевич. Андрей Титович. Здорово. Здорово. Ая, улад жаха кайдагай. Отто кеминен. Сайылыкка тақаролайдана. Сайылыкка де. Ая, бу. Той күнөрен ача сен турар кинду. Математика жоғырдақын білевін. Сидейлерген олог ыктыма. Кытат. Че, үшөй бағайдық. Андрей Титович. Это нерушимая связь времен и поколений, которая, как священное древо Аал-Лукмас, корнями крепко стоит на земле, а молодыми побегами устремляется далеко в синее небо, навстречу новым свершениям и победам. Қаллантан сенеке түйер дағыны көйен тұрбат. Ол туық болуай. Жере тоққойда, білеген. Қар, тоқта ардақ. Бұ, жамал ажыз. Ағыз тестаяқ адар мас бары ол тұғой? Бәрі, туақ крабыл. Умсақтар ықсама. Ықсама қолбастындар. О, Гомсия, молодец. Безусловно, роль Михаила Андреевича Алексеева, народного учителя Советского Союза, в развитии системы углубленного изучения естественных наук в школах республики, в целом создание научно-технической интеллигенции в республике Саха-Якутия, она огромна. Недаром многие выдающиеся советские ученые физики, математики, Сибирское отделение Академии наук Советского Союза особо отмечали его просто выдающуюся роль в развитии систем физико-математических школ в сельской местности.
Ведь это далеко непростой вопрос был в советское время в сельской школе, очень далеко от развитых промышленных центров, открыть физмат-школу. Это был удивительный человек. Я его знал с самого детства, потому что у меня оба родители — это учителя этой школы. И с самого детства я общался с Михаилом Андреевичем, очень хорошо его помню. Очень удивительно добрый человек. Все свое внимание он отдавал школе, своему коллективу, детям, школьникам. Каждое утро, вот помню, ходил, зимой особенно снег чистил рядом со школой. Во всех разных мероприятиях принимал самое активное участие. И, конечно, самое главное, он не только давал знания, он давал умение мыслить, умение рассуждать, умение быть приспособленным к жизни. И вот что я всегда, вот меня и в нем подкупало, это то, что он всегда говорил о будущем. Он никогда не говорил о том, что когда-то было. Конечно, я об этом говорил, но больше он все-таки говорил о будущем. О будущем для нас, для наших детей, для республики. И это очень важно. И Михаил Андреевич не был один такой в этой школе. Целый, вот еще раз говорю, целая плеяда сподвижников вокруг него сформировалась, многие из которых до сих пор работают и прославляют имя и своего учителя, и имя Верхнеуфимской физмат-школы. Тот же Виктор Филиппович Потапов, народный учитель Российской Федерации, который получил это звание в 22 году, это тот человек, который нас тоже учил в Верхнеуфимской школе номер 2. Так, ученик Михаила Андреевича, один из первых, вот еще той Верхнеуфимской школы номер 1. И, безусловно, вот такие таланты, конечно же, они появились именно благодаря педагогическому таланту Михаила Андреевича. Еще раз говорю, это был уникальный человек, его влияние на создание такой научно-технической интеллигенции в Якутии, элиты Якутии, оно бесспорно огромно. И, конечно же, мы сегодня, когда общаемся с нашим первым президентом вспоминаем Михаила Андреевича Алексеева, и Михаил Ефимович всегда очень теплыми словами вспоминает тот период, когда он руководил Верхнеуфимским районом, будучи первым секретарем райкома КПСС, и, конечно, одно из самых таких ярких для него достижений, то, что именно при нем, именно Верхнеуфимская средняя школа номер 2 была создана, он тогда поддержал Михаила Андреевича, и вот эта школа была создана и начала работать. И, безусловно, я считаю, что то, что он сделал, это будет давать свои плоды еще многие-многие десятилетия, если не столетия. Самое основное качество человека, ученика, это человечность. Самая человечность. Если у него этой человечности нету, хоть бы он будет профессором, академиком, если любви к людям, уважение к окружающим не будет, грош цена для меня. Мне лучше малограмотный рабочий, если только у него душа человеческая, готова помочь окружающим. Вот поэтому я стараюсь, чтобы они прежде всего были людьми. Людьми с душой, понимаете, так, пониманием чужого горя, так далее, так. И потом уже способность, даровитость, стремление и наука и так далее. Прежде всего, все это должно строиться для меня, например, на человеческой основе, на гуманность,